Здравствуйте, уважаемые зрители канала Лада Ладная. Изжога. Причины и лечение. Напоминаю, что данное видео имеет информационный характер. Для лечения необходимо обратиться к врачу. Сегодня я, как обычно, поделюсь с вами полезной информацией. Если вы еще не подписаны, то самое время подписаться и включить колокольчик. Ссылка на статью в описании. Изжога – довольно неприятное явление, с которым регулярно сталкивается современный человек. Как избавиться от подобного состояния в домашних условиях, мы рассмотрим ниже. Причины изжоги. Изжога не всегда безобидна, а потому причины лечения должен обозначить специалист. Если нет желания обращаться к гастроэнтерологу, изучите возможные провоцирующие факторы. К ним относятся физическая нагрузка сразу после трапезы, подъем тяжестей, спорт и прочее. Курение, прием спиртного и сладкой газировки, употребление острой или чрезмерно жирной пищи, нарушение гигиены питания, которое проявляется в быстром поглощении еды без тщательного пережевывания, лечение медикаментами, провоцирующими повышение кислотности в желудке, ибупрофен, ортофен, аспирин, трапеза непосредственно перед отходом ко сну или отдыхом в лежачем положении, злоупотребление цитрусами, шоколадом, крепким чаем, кофе, свежим хлебом, выпечкой, консервами и домашними соленьями. Прием пищи в неограниченных количествах, влекущий за собой растяжение желудка и выброс части продуктов в пищевод. Беременность. Как правило, дискомфорт дает о себе знать в вечерние или ночные часы. Давление внутри брюшной полости, которое проявляется при ожирении, ношении стесняющей талию одежды, согнутом сидячем положении сразу после еды. Трапеза в хаотичном порядке, в неодинаковые часы, а также длительные перерывы между приемами пищи. Изжога зачастую проявляется после еды. Изжога – симптомы. Как устранить изжогу, я расскажу ниже. Но сначала изучим признаки этой неприятности. Симптомы следующие. Жжение вверху живота, которое поднимается к шее. Ком в горле. Повышение температуры в зоне эпигастрия. Усиление слюноотделения. Тошнота, рвотные позывы. Горечь или кислый привкус во рту. Горьковатая, кислая отрыжка, диарея, сложности с проглатыванием, кашель, осиплость в голосе, сильная боль, которая жжет в шее и под лопаткой. Это основные признаки, характеризующие неприятное состояние. Народные средства от изжоги. При изжоге народные средства помогают как избавиться от неприятных ощущений, так и предотвратить их повторное появление. Воспользуйтесь этими методами в домашних условиях, чтобы унять дискомфорт. Первое. Активированный уголь. Принять за раз несколько таблеток, запив водой. Второе. Пепел. От жжения помогает сигаретный пепел. При возникновении неприятных ощущений курильщику удастся быстро справиться с проблемой. Съешьте небольшое количество пепла, проглотите со слюной. Третье. Сода. Многие знают, что сода спасает от изжоги. Перед тем, как принимать ее, приготовьте раствор. Соедините 120 мл теплой воды и пол чайной ложки порошка. Дополнительно всыпьте лимонную кислоту на кончике ножа. Выпейте мелкими глотками за раз. Четвертое. Мел. Раскалите на сухой сковородке небольшой кусочек обычного мела. Превратите в порошок. Принимайте средства по пол чайной ложки каждый раз перед трапезой. Придерживайтесь оздоровительного курса в течение 3 дней. Пятое. Картофельный сок. Так как убрать изжогу можно картофельным соком, приготовьте его в домашних условиях. Затем быстро выпейте. Для этого перетрите на мелкой терке корнеплод. Отожмите сок, чтобы получилось около 100 мл средства. Шестое. Мята. Заварите чай с мятой или рассосите мятный леденец. Такой способ быстро устраняет чувство жжения. Проблема в том, что эффект временный. Полностью избавиться от проблемы не удастся. Седьмое. Миндаль. Миндальный орех обладает прекрасным свойством нейтрализовать желудочные кислоты. Перед употреблением обработайте орех кипятком и снимите кожицу. Ешьте миндаль медленно, тщательно пережевывая. Через пару минут изжогу как рукой снимет. Восьмое. Аир. Средство не очень вкусное, но эффективное. Смешать 1 чайную ложку корня аира с 4 чайными ложками толченого в порошок мела. 1 чайную ложку получившейся смеси развести в 1/3 стакана теплой воды и принимать 3 раза в день за 15 минут до приема пищи. Девятое. Щелочная минеральная вода, например, боржоми. Можно также измельчить блендером 5-6 листьев салата, смешать с 1 стаканом холодной воды и выпить маленькими глотками. Десятое. Гречневая крупа.
Прожарить гречневую крупу до темно-коричневого цвета и перемолоть в порошок. Принимать 3 раза в день по 1-2 грамма. 11. Горох. Необходимо просто съесть 3-4 штучки свежего или размоченного сухого гороха. 12. Яблочный уксус. Перед едой выпить полстакана воды с 1 чайной ложкой яблочного уксуса. 13. Калина. Развести 1 столовую ложку калинового варенья в стакане кипяченой воды и пить в любых дозах, как чай, на протяжении дня. Через 2-3 дня изжога проходит. Если есть ягоды калины, то можно делать напиток из пропорции. 1 часть ягод, 4 части воды и сахар по вкусу. Заварить и пить. 14. Семена льна. Если вы знаете, что изжога ваш постоянный спутник, приготовьте себе лекарство. Для этого нужно смолоть в кофемолке семена льна и получившийся порошок хранить в герметичной баночке. При первых проявлениях изжоги залить 1 чайную ложку порошка льна чашкой теплой воды и выпить маленькими глотками. 15. Фенхель. Прекрасно нейтрализует желудочные кислоты, причем в любом виде, будь то свежая зелень или порошок из семян, добавленный в еду. Также можно пить чай из травы или плодов. 16. Дягель лесной. Высушенную траву измельчить, заваривать как чай по 1 чайной ложке на стакан воды. Принимать 3 раза в день. 17. Золототысячник. 1 столовую ложку травы залить стаканом кипятка и настаивать в течение часа. Можно хранить в холодильнике и при появлении изжоги воспользоваться заготовкой. Но, конечно, лучше употреблять свежеприготовленную настойку. Данное средство является одним из самых лучших народных средств при лечении изжоги. 18. Ромашка. Заварить 2-3 столовые ложки ромашки 1 стаканом кипятка и дать настояться. Но не всегда в доме найдется сушеная ромашка. А вот ромашковый чай можно приобрести в любом магазине. Ромашка помогает снизить кислотность и убрать кислотный налет со стенок желудка. Когда возникает изжога, рассмотрите, как избавиться от нее различными способами. В домашних условиях можно прибегнуть к народным средствам. Благодарю вас за просмотр. Поделитесь моим видео в социальных сетях. Будьте здоровы и заходите ко мне на канал, чтобы не пропустить новое видео.